Один из проспектов французского города Сет, недалеко от Марселя, ночью оказался затоплен вином. Потоки текли прямо по дороге, заливая подвалы домов и подземные парковки. Пришлось перекрыть улицу и вызвать спасателей, которые стали откачивать алкоголь насосами. Как выяснилось, произошедшее дело рук местных виноделов. Таким образом, они протестуют против того, что бизнесмены предпочитают закупать импортное вино, которое стоит дешевле. Французские производители в итоге несут огромные убытки.